Видя оланет донаных пиян. Здравствуйте, дорогие дети и уважаемые товарищи взрослые! Сегодня вторник, и у нас экскурсия в наш этнографический уголок. Скоро праздник Новый год, и все мы будем менять календари. А сегодня я хочу вас познакомить с необычным календарем, который был найден на берегу реки Вычегда в далеком 1976 году. Это было плоское бронзовое кольцо. А что там изображено? Мужчина не понял, и он передал свою находку ученым Коми-научного центра. Там все расшифровали и выяснили, что здесь изображены звери. Ведь наши предки были охотниками. Посчитали, сколько здесь насечек. Оказалось, ровно столько, сколько дней в году. Но периодов было не 12, как в обычном календаре, а 9. Продолжительность периодов в этом календаре не одинакова. Они насчитывают от 28 до 76 суток. Звери, избранные символами, принадлежат местной фауне. Также показаны солярные знаки, дни солнцестояния. Год здесь делится условно на два сезона – промысловый и непромысловый. И Новый год начинается с периода медведя. В это время снег начинает таять, вода поступает медведю в берлогу. Он просыпается злой, голодный и выходит из берлоги. И, конечно же, начинается как раз непромысловый сезон. В это время охотники возвращаются домой. Дальше идет период оленя, горностая, росомахи. В это время охотники не ходили на охоту, потому что в это время происходило восстановление популяции зверей и птиц. В это время даже детям не разрешалось в лесу кричать и свистеть, чтобы не вспугнуть птиц. Но затем начинается период лося с 10 августа. В это время начинается гон диких копытных. В это же время начинается охота на боровую дичь. А вот с периода выдры с 5 октября у коми-охотников начиналась охота на пушных зверей. Вот буквально недавно, 20 декабря, начался новый период лисицы. Охота продолжается. Затем идет период белки, куницы. Охотничий сезон заканчивается. Охотники с добычей возвращаются домой. А на календаре наступает новый сезон. Новый год по этому календарю начинается не с 1 января и даже не с 1 сентября, а с 22 марта. А вы знаете, что это за дата? Это день весеннего равноденствия. А сейчас мы предлагаем посмотреть фотографии животных, которые изображены на коми-промысловом календаре.